Короче, Костя пошел погулять с Алисой, вернулся без Алисы. Где дел ребенка? Спали у бабушки. Сама туда зашла. Ясно. У нас тут так поддувает из-под дверей, что Костя подложил свою куртку. Вот слышите, как работает генератор? Ах, холодина какая. Вот так вот громко он работает. Я его, кстати, первый раз вижу. Ничего себе, шнур протянул Костя. Это ж его могут и собаки погрызть, этот шнур. Но, видимо, они до этого не додумываются. Раз. Второй раз уже пользуемся, все в порядке. Но, блин, все равно это как-то стрёмно. Надо где-то шнур поверху проводить, мне кажется. О, я лемошу вижу. Лазит. Ты зимний зверь у нас, да? На медведя похож. Лимон, ты чего? Что ты кашляешь? Ты заболел? Капец, он заболел, что ли? Лимон, лимошенька. Лимоны болеют вообще? Нос такой мокрый. Или ты рычишь на меня так, а? Что это за вж? Лимончик. Не пойму. Это он на меня так решил порычать? Лазит тут на своих деревьях. Хозяин, царь горы. Лимошка. Лимоська. Но нос какой-то очень мокрый. Иди в дом, в доме теплее, Лимончик. Холодина такая, что ужас. У него, кстати, в ванной его вода замерзла полностью в лед. Неужели еще полезешь с такой массой? Сможешь? Ну все, ты сердишься, да? Ты на меня сердишься? Лимошка. Ничего себе, такую попу поднял в воздух. Вот это да. Я думала, ты так уже не можешь. Занимается физкультурой. Он реально как медведь, как мишка такой выглядит. Не зря говорят, что недалекий родич медведей. Все больше похож на медведя становится. Чем толще и больше, тем больше похож на медведя. А это он еще шмех, наверное, нарастил, да? Шубу на зиму. Он более пушистый стал. Не только более толстый, но и более пушистый. Ну, по-моему, он уже домой собрался греться. В домик. Точно. Слезает туда. Все. Пошел в дом. Видите, у него окошко. И у нас для нашего енота вот такой огромный куплен дом. В нем греется пол. Вот теперь, когда есть генератор, можно запустить подогрев пола, но еще рано. Пока нет сильного минуса, он ему еще не нужен. У него там и так тепло внутри. Вот. Плюс у него там домик стоит, в котором он лежит. Причем я хотела такой дом уже новый купить. Это такой старенький уже, знаете. А не нашла в продаже. Вот игрушки там у него лежат. Еда и вода. Почему-то воду Костя переставил в тот угол. Непонятно почему. Так, собакенов закрыл Костя на время, пока Алиса гуляла с ним тут. Потому что они набрали с собой игрушек. В ракетке Алиса просила поиграть. А сейчас, наверное, можно, в принципе, их и выпускать. Я не вижу причины им тут сидеть. Разве что, может, какие-то игрушки не забрали. Тот же мячик, да, вот этот надо забрать. Потому что прокусят. А, и ракетки не забрали. Ладно, не буду пока выпускать. Сейчас уже, когда Алиса домой зайдет. Потому что здесь ее вещи. И гитара, и вот эти ракетки. Вот они брали. Собаки моментально погрызут. Пойдем посмотрим, что они там у бабушки делают. Да, и отсюда генератор слышно прекрасно. От бабушкиного дома. Ох, и громко он работает, конечно.
Так, зайдем к бабушке. Заодно увижусь с питомцами. Вишенка у нас цветет и пахнет, наша морская свинка. Она вообще, вот как осталась одна, я не знаю, когда их было много, она даже хуже выглядела. А сейчас она прям такая, знаете, шикарная. Шикарная просто. Вишенка. Ну, мне кажется, что ей одной даже лучше, чем было с другими. Она такая пугливая какая-то. Она всегда шугалась, пугалась, когда жила с другими свинками. Вот хоть и говорят, что свинкам надо попарно жить, а вот этой нравится одной. А тут у нас кто? Цаца, привет. Цаца перекусывает. Да, Цаца? Что у тебя еда раскидана по всему дому? Капец, сколько тут еды. Села на первом этаже у себя и перекусывает. А это у нас кто такой толстенький? А? Кто у нас такой толстый? Степа. Степа, привет. Привет. Ой, рад увидеться. Еще палечку же я бы тебя потрогал. С удовольствием. Степка. Степка, ты тоже кушаешь? Пришла на их обеденное время. Сюда. Самая красивая клетка, это вот клетка с песчанками. Ну, раньше их там было много. А когда мы вернулись, то их тут живет всего 2. Нужно срочно покупать стружки, потому что песчанки любят зарываться в стружки. Вот. Ну, деревяшки они тоже любят грызть, но вообще надо бы наполнить стружками вот это вот хотя бы наполовину. Ну и кто тут нафуфыренный такой сидит? Такой, не знаю, как это сказать, как будто замерз. Привет. Привет, малыш. Привет. Нюша, короче, в своем репертуаре вот так вот спит, хвост торчит из домика. Эта шиншилла очень старая, и у нее изначально не было лапы. Мы ее без лапы купили. Мы ее пожалели и забрали себе. А крошика мы потом ей до пары купили, чтобы ей скучно не было. Это пацанчик. Вот. Ну, он ей так это, сыновья, если не во внуки годится. Да, крошик? Классик. Что? Ну что? Ну что? И ты такой пушистый сегодня. А это кто тут такой хорошенький? Я у бабушки была. Мы смотрели фотографии еще. Просто как там мы с Дашей танцуем фотки. Как я с тобой фотографируюсь, это была фотка. Как в Испании ты меня держала за ручку. Как мы вместе были в море. У бабушки Там есть было... такие фотографии, да? Да. А еще у нее есть 4 фотографии, как мы с Дашей катались на лебеде. Ух вместе, вдвоем. Вишенка, видишь, травки ест, которые для нее насушили. Мама, здесь еще где-то была 2-я морская свинка. 2-я уже давно умерла. Смотри, как Вишенка кушает. Так, Травки. вижу. Кушает. И что? Ну, становится красивая такая, видишь? Благодаря этим травкам. Кто это у мамы на ручках? Кто там? У меня на кого ручках. похоже? Настя. На Настю? Ну, на Алису не похоже, правда? Угу. Кто же это такой? Катя. Нет, Катя на тебя похожа. А кто еще у меня может быть на ручках? Папа. Это Даша маленькая. А? Я понял, это Даша. Боже, какая я молоденькая. А это Даша такая молоденькая. Блин, я такая красивая была, если бы я знала. Это такая, да, Маша маленькая. Маша. Мама. Ой, Даша, а не Маша. И мама молоденькая, видишь, какая? Да. Я здесь такая, как сейчас Настя и Катя. Тогда еще Кати не было, да, по-моему? Хотя нет, подожди, как я могу быть тут А такая? нет, как это не было, была. Катя. Если Даша сейчас всего 13. Да. Пускай, да, Даша здесь А тут годик. год. Да. Это 12 лет назад. назад. 28 мне там. Капец, как я изменилась в худшую сторону. Ужас за 12 лет. Что ж будет еще через 12? А вот давай мне другую фотографию. Покажи, как мы с Дашей танцуем, маме. Еще какую-то фотографию. Очень Нет, плохой покажи свет здесь самую рябит. смешную фотографию. Там где вы... Да тут их я в столько одеяле запутала. А, вот эту. Смотри, мама! Что там?
Я теперь не шлак. Ну что, Дося, пойдем на улицу. Ты вышла воздухом дышать, а зашла к бабушке. Подожди, ну давай еще чуть-чуть фотографий посмотрим. А покажи маме, как мы с Настей. Мама, я лежу на горячей маске с полотенцем, мы загружены на глаза. Ты что, бабушка, нарезки сделала смешные или где ты это берешь? Ну, наверное, ты мне это присылаешь, а я сохраняю. Это, наверное, в Телеграме было. В глазах. Или в Телеграме. Я всегда такие интересные вещи все сохраняю. Это у меня есть папочка архив называется. Понятно. Там куча фотографий. Их можно будет, эти интересные вещи, видео. соединить все в одно видео. Папочка, эфир, пожалуйста. И это я открыла, хотела ей показать, какая бабушка была молоденькая, хорошенькая. Нет, покажи вон там мои волосы. Какие волосы? Там, зеленый. Зеленые. А, вот это? Да. А что там? Да. Так, я тут жду, пока Алиса оденется с Вишенкой вместе. Ждем. Такая красоточка вообще. Ну, окрас, да? Бело-оранжево-черный. Интересно, такой флаг какой-то страны есть? Она, возможно, символизирует флаг какой-то страны. Раскидала все сено. Ну, это нормальное явление. У Вишенки клетка очень длинная. По сравнению с хомяками и песчанками у них поменьше. До встречи, да? Я закрою. Блин, с дверью тут капец у бабушки. Кстати, тоже случился без нас этот капец. Ну, то есть мы приехали, она вот такая вот была раздолбанная. Вот это вот соединяющая две двери. Все, мама, идем. Идем. Надо будет новую палочку такую покупать. Красить, вскрывать лаком и прибивать. Батош, ты нас ждал? Нам уже скоро на танцы. Надо сейчас найти, что Алиса наденет. Не-не, Алисонька, этот домик может упасть. Тебе говорил папа? Что его сначала закопать надо. Он так наклонился, что лучше не лазь по нему. Вообще ни по горкам, ни по домику. Папа сказал, что сейчас мороз, и он не может закопать, потому что земля очень твердая стала. Но у нас обещают скоро плюс 10, и он все сделает тебе. А сейчас, видишь, лед. Хорошо. А сейчас я его сломаю. Кого? Чуть-чуть пробегаю. Не получится. Видишь, она твердая очень стала. Потому что сейчас минус. Поэтому все, что тут Луна рыла, зарыла свои игрушки. Луна нам, ты видела? Поросенка зарыла, кольцо. Все, что Луна нарыла. Сейчас можно было бы присыпать, если земли где-то купить и привезти. И присыпать можно было бы неплохо, в принципе, пока все такое твердое. Но, блин, там целый остров. Гляньте, остров сделала, вот. Вокруг него просто ров идет. Чуть-чуть не дорыла. Вот это собака. Ага. Пыль летит. Лучше вот там. Это знаешь зачем? Это чтобы мусор с травы собирать. Вон, повыгребай мусор из травы всякое. Что там лежит? Сейчас только чуть-чуть землю пораскидывай. Это не для земли, это мусор выгребать. Вот, смотри, Алис, какая-то валяется бумажка синяя. Кто-то кинул, может быть, собаки. Вот возьми вот этой штучкой. Катя села. Попробуй этой штучкой убрать. Не, Катя не могла накидать. Катя порядочная. Давай. Вот так, да. Это что? Это от каких-то чипсов, что ли? Непонятно, что за бумажка. Вот так, да. Видишь, и сено убирается ненужное, которое засохло уже. И мусор собирается. Вот умница какая ты у нас, помощница. И листочки старые можно сгрести. Вот, видишь листочки? Ты сейчас траву старую собираешь, да? Точно что-то собаки разорвали. По всему газону какие-то кусочки чего-то лежат. Где-то нашли, разорвали и раскидали. Надо будет это в мусорку поубирать.
Ну что, пойдем на танцы собираться? Или еще погуляешь? Еще погуляешь? Да. Видите, что дома? Несмотря на то, что генератор работает, мы свет экономим все равно. Он выключен. Нам главное, чтобы было отопление. Кто сказал мур? Мур. Так красиво мурлыкнула. Ты моя маленькая. Ну, не моя, а Алисина, но все равно хорошая такая. Мурликалка такая сладкая. А там у нас кто? А там Манюнечка наша, да? Манюся, тебе там нравится. Вот как я купила эту штуку, так Манюня начала жить у нас в комнате. А до этого на втором этаже все время была. Но у нас-то намного теплее, поэтому она сообразила, тем более ей понравилась вот эта вот лежанка. У нее очень красивые голубые глаза. А мне хочется чуть-чуть проветрить. Все, смена караула. Да. Кося пошел к Алисе. Рядом с генератором все равно малоприятно пахнет. И как-то дома тоже немного на кухне запах есть. О, кто тут в окопах? Блин, кот в окопах, вот ей-богу. Нет, я пытаюсь. Самолет. Да капец, так громко летит. Ну не ракета же, слышишь, нет уж тревоги. Алис, ты научилась с папой играть в ракетки? Нет, Еще не играл. А ну давайте попробуем. Мы же из Испании их привезли. Надо же научиться в их... Как это назвать? Как это назвать? Это их какая игра, Кость? Какой-то Ну, традиционная, я не знаю. теннис или как. Ну, это их традиционная игра на пляже, короче. Там и взрослые, и малыши все в это играют просто. Да что, так можно наступить на нее сверху или упасть. Так нельзя оставлять вверх колючками. Надо перевернуть наоборот. А лучше убери отсюда вообще. Поставь там. я хочу кровать лист, чтобы папа мог качель подровнить и сделал новую. Ему помочь. Слышишь, Алиса хочет лазить по домику своему и спускаться по горкам. Алис, давай. О, смотри, папа умеет. Почти. Вот он, ты что-то грызешь. Что он тут грызет? Фу. Играть будем, Алис? Будем. Давай. Иди к папе. Дима. Лови. У них это летняя только игра. А мы тут зимой пробуем. Ты далеко кинул, папа. Ну, я пока еще не примерился к силе. Давай, бей. Ой, молодец. О, даже получилось. Давай. Круто, Алис, ну молодец, слушай. Молодец. С первого, можно сказать, раза схватила. Давай. Я помню, как мы в 5 лет с девочками играли мячиком стукать по полу. Надо было 5 раз подряд. И у нас, никак это не получалось. Нас это так сердило. Когда, ты стукаешь, и надо, чтобы мяч подлетел, и опять по нему сразу же стукнуть. Игра называлась «Я знаю 5 имен». Я знаю 5 имен девочек. Знаете такую игру? И надо потом называть имя девочки. Да. Опять-таки стукать, там говорить Аня 1, Маша 2, там Дина 3 и так далее. Потом мальчиков, потом города, потом фруктовые деревья, обычные деревья. Короче, нам очень нравилась эта игра в Алискином возрасте. Но она нам такой казалась сложной, прям максимально. Пап, ты все время загоняешь туда, где очень тяжело достать. Это что такое? Испытание для Алисы? Пройди лабиринт. Надо как-то стать по-другому, чтобы она туда не лазила. Только Наде по машине не зарядите. Может, ближе к горкам отойдите? По звуку такое ощущение, что сидит Надя и прогревает машину, чтобы куда-то уезжать. А что ты левой рукой? А на чьей так удобней. Действительно, Алиса держала в левой руке и держит в левой. Она у нас таки левша, Кость. Я не раз замечала уже.
И рисовать она берется сначала левой. Ты вот так почти... Держи почти возле мячика, тогда ударишь хорошо. Бери, бери. Попробуй еще раз. Вот, молодец. Только чуть-чуть сильнее надо. Алис поломается. Не сердись, надо учиться, все получится. Набила себя по руке. Ой, почти получилось. О, молодец. Видишь? Вы когда наиграетесь, выпустим собачек, они с вами погулять хотят. Ой, молодец. Ты меня расстрелял. Боже, я же испугалась, что мне по голове сейчас отлетит. А и правда ребенку это, наверное, легче, чем бадминтон. Уже опять право. Для начала. Да. Молодец, папа, тебе очко. Я мазила. Почти поймала. Молодчина. У нас с мамой как-то одинаково получилось. Мы когда пришли со сдачи анализов крови, мы обе дома замерзли, хотя дома было тепло. Мы обе залезли под одеяло, и обе не могли согреться. И я когда лежала под одеялом, я Косте говорю, Кость, говорю, у меня мерзнут руки, мерзнут ноги. Это, говорю, с меня 6 пробирок крови забрали, и теперь организм не может себя обогреть. Крови не хватает. Прихожу сейчас к маме, когда она там с Алисой была, и мама говорит... Лен говорит, а может такое быть, что я типа никак не могла согреться, когда пришла домой, из-за того, что у меня 5 пробирок крови взяли? Я посмеялась, говорю, мама, не поверишь. Точно та же картина, говорю, у меня была. Пришла, лежала под одеялом, вообще не могла согреться, хотя дома было тепло. Неужели реально может быть такое, что это из-за того, что мы сдали кровь, или это просто такое совпадение? Привет! Молодец! Молодец! И Джесси бежит. Вот так они гуляют. Джесси нет. Умка, молодец. Умка, ко мне. Умка, ко мне. Молодец, ко мне. Ну, гордись, моя собака. Молодец, собака улыбака. Да. Джесси, тоже иди сюда. Беспослушная Джесси твоя. Умка. А без Джесси не уйти, она под калитку бежит и сама выходит, да? Да, красавица?